Приветствую! На Toyota Hilux 7-го поколения одномоментно появился душераздирающий скрип в районе правого переднего колеса. На сервисе смотрели шаровые, смотрели сайлентблоки, ходовку смотрели. Потом я сам снимал колесо, домкратил, залезал под машину, сам уже просматривал, может какой-то камешек в сайлентблок залетел. Ничего не нашел. Потом полез смотреть в приборке. Снял бардачок, начал здесь щупать, трогать. Да, нашел я один болт. Вот этот. Он был откручен, рукой можно было его вращать. То есть от вибрации его раскрутило. Подтянул, думал, все, нашел. Поехал. Никуда скрип не ушел. Потом прочитал в интернете, что могут резинки вот эти скрипеть. То есть там за грязь прилипает, они дубенеют, начинают тереться в корпус машины, и из-за этого скрипит. Хорошо обработал ВДшкой, прямо очень хорошо обработал, жирно намазал. Не помогло. Еще заметил, что порог на штатных заклепках болтался. Это я его уже починил, так сказать. То есть прям вообще хорошо вибрировал. В чем суть? Сейчас с другой стороны покажу. Тут он еще живой. На штатных заклепках есть такие проставки пластиковые. И вот на том пороге они уже разбились и повылетали. Ну вот здесь уже скоро приходит черед. И поэтому появился люфт, и этот порог болтало. Болтало, перекашивало. Я думал, что из-за него идет такой скрип. Соответственно, порог я снял, раскрепал и закрепал на строительные заклепки, самые большие, которые нашел. Но, к сожалению, это не помогло. Но, к счастью, что я починил порог. Дальше пошел снимать. Тоже прочитал в интернете, что могут вот эти накладки скрипеть. Там где-то внизу. Снял одну с этой стороны, где скрипело. Снял, вот она. В теории, да, что-то здесь могло тереться. Возможно, вот эта часть. Тут какая-то вот прокладка была уплотнительная, видимо, ее сейчас нет. Снял, поехал. Вроде бы чуть-чуть потише стало, но основной скрип, который прям душераздирающий, он остался. Дальше начал смотреть, что здесь происходит, капот открывать, и подергал вот это крепление капота. И вот он появился. Сейчас ВДХ уже залито все, поэтому звука нет. Но вот прям его чуть-чуть качал, и это был он, этот звук. То есть сюда разной пыли, тут краска слезла, туда дорожной пыли налетела, напрессовала. Вот она там при раскачивании и поскрипывала. Сейчас залил ВДХой пока. Тишина. Но еще на скорости на кочках проеду, посмотрю. На данный момент проблема решена. Поездил на разных поверхностях с разной скоростью. Слышно только, как болтаются ништяки в дверных карманах.